Today we are going to start new form of our Zooms because Gurudev, he is eager to hear all of us. So he suggested to make Zooms like more sharings, and we will have a topic. And on this topic, we can share what we feel. The topic of today's Zoom will be astonishment as the essence of rasa. Как это проявляется в нашей жизни? How this astonishment is in our life, present in our life? Как, понимая то, что происходит в нашей жизни, мы можем прикоснуться к этой сокровищнице, сокровищнице расы? And how we can understand how the understanding of what is happening in our life will help us to understand what is astonishment, what is rasa, essence of rasa. С точки зрения технологического цикла сегодня мы пойдем короткими шагами. And we will take small steps. We will discuss in small parts. Чтобы те, кто не говорят на русском языке, смогли нас понять. That it will be more comfortable and convenient for those who are not speaking Russian. Я прочту еще раз стих, на котором мы задержались. 19 стих Радарасу Даниты. First I will read the verse 19. From Shri Radharasa Sudhanidhi. Пусть дочь Махараджа Вришабхану, которая становится изумленной, подобно золотистой лиане цветов Чампака, когда она видит Кришну, и которая смущается, слыша звук его флейты, любовно обнимет меня в то время, когда я буду петь для нее славу Шьяма Сундры. May the daughter of Maharaja Vrishabhanu, who becomes astonished like a vine of golden champaka flowers when she sees Krishna, and who becomes overwhelmed when she hears the sound of his flute, embrace me with love while I constantly sing Shyama Sundara's glories to her. Если вы помните из нашей беседы прошлой, Ратика, когда слышит звук флейты, то она не просто слышит звук, а она чувствует прикосновение к собственной сути. Давайте прямо еще покороче. If you can remember our previous Zoom, we were talking about Radhika. When she hears Krishna's flute, she becomes so astonished that she forgets her own self. Она чувствует поцелуй на своих губах. And when she hears the flute song, she feels like a kiss on her lips. Она чувствует объятия. She feels embrace. Она чувствует аромат. She feels aroma. Это то, что происходит, когда она слышит имя Шьяма Сундары. And it happens every time she hears the name of Шьяма Сундара. Она смущена, когда слышит его имя. She's embarrassed when she hears his name. И она нуждается в том, чтобы выйти из этого состояния в область действия. And she's in great need to get out from this condition and to act again. И
то, к чему мы хотели, я хотел бы, чтобы мы прикоснулись, это вот это вот состояние бездействия, которое возникает вследствие неожиданного восторга, неожиданного изумления в нашей жизни. And today I want to emphasize on this state of inactivity when we are so astonished that we could not act anymore. Чтобы мы могли двинуться дальше, мы должны понять, исходя из собственного опыта, почему она не двигается. To move further to this verse, we should contemplate on our own life experience when we are so astonished that we could not act. Ведь изумление, о котором здесь говорится, это не просто рядовое событие. Because here, concerning Radhika, when it is said about an astonishment, it's not just an astonishment, an ordinary astonishment. Это главное событие жизни. It is её подар, да? Да-да-да. It is the main event. It's the main event of her life. We should know this for sure. Которая меняет представление о жизни. And it changes the concept of her life. И здесь я снова приведу этот стих из Бхагавад-гиты. Ям ям вати смарам бхавам, тяжен тян тикалеварам, там там мы вати кандия, садатад бхава бхавита. Смаран бхавам, неспособность забыть. Это когда событие вращается у тебя перед твоим внутренним взором, оно, ты проживаешь его снова и снова, снова и снова, снова и снова, снова и снова. Here I also want to remember the verse from Bhagavad Gita. Это какой стих? Я не помню, какой именно стих. Okay, it's the verse from Bhagavad Gita where Krishna is saying that you should also remember me, Smaran Bhavan, Smaram Bhavan, that you could not forget. Smaram means you could not forget, and you remember and remember and remember and remember constantly. Да, бхава — это чувство. Это как раз то... Это то самое состояние смущения, то самое состояние изумления, которое охватывает человека, которое становится потом движителем изменений в его жизни. And this bhava, these feelings, will be the cause of changes in the life of a person. Становится основанием его будущей жизни. It's the basement of his future condition, of his future life. Ее формы, ее содержание. Form and the essence of life, of future life. И мы, как фракталы абсолютной истины, можем прикоснуться к этой тайне. And we are like fractals, can touch this. Можно еще раз, пожалуйста, фразу? Мы как фракталы абсолютной истины, как ее мельчайшие проявления, можем прикоснуться. Можно тогда частями, сложная фраза? Хорошо. Пожалуйста, частями. We are like fractals of the supreme truth. Можем прикоснуться к этой истине. And we can touch this truth ourselves. Через собственное понимание. Through our own understanding of these things. И здесь я открываю обсуждение. And now I want to invite you to share on this. Если есть примеры из личной жизни,
или примеры из лил, то это поможет всем понять эту тему, тему этого стиха. Do you have any examples from your own life of this astonishment, the power of astonishment, or if you remember some lila where this astonishment is present, please feel free to share with us. Я предлагаю, давайте Радхачаран начнет. Да, вот мы его давно не видели, не слышали, что-то он себе там надумал. Да, и он возле Гурудева. Радхачаран, у меня к тебе вопрос маленький, вот как это, как у Кинкари маленькой. Ты так долго сидишь в Индии, что ты там нашел возле, вот, возле этой, да, Гурудеви? Чем тебя зацепило? Вот знаешь, как Радхачаран. He's asking, he's inviting Радхачаран Прабху to begin our conversation, and he's asking, like, you are so long time, he said that I have not heard you for a long time, and I'm very eager to hear from you. And you are in India for so long time. What have you found there? What's the taste for you there? Please share with us. Что изумляет Радхачарана? What's your astonishment, Радхачаран? Однажды Шрила Нараян Госвами Махарадж, будучи в Австралии, обратился к местным индусам. When Шрила Нараяна Госвами Махарадж, где он был? Was in Australia. В Австралии. He addressed some local Indians. Он сказал, суть нашей индийской культуры в гопи-преме. He said that the essence of our Indian religion is the gopi prema. Любовь — это самое изумительное, что существует. And love is the most astonishing thing that exists. И мунгер мандир — это суть индийской культуры. For me, Mungir Mandir is the essence of Indian culture, of this Indian culture. Потому что вершина, я не знаю, как сказать, самое изумление — это в Манджари Бхаве, потому что они погружены в этот океан изумления Шримати Радики. Because the pinnacle of astonishment of love is Manjari Bhava, because Manjaris, they are immersed fully and deeply in Radhika's love, the topmost love. И самое изумительное, что я здесь нашел, что Радика уже смотрит на меня, как на совершенную манджари. Она не видит вот это вот. Она уже говорит, ты моя. Она мне уже говорит, ты моя. И самое изумительное, что я это слышу. Это не теория. Да. And the most astonishing thing for me here that I feel very strongly how Radhika is looking at me. And she's accepting me as her dasi. She doesn't see this, all this, how to say, external features in material world. Yes, my external all these things. She's accepting me already as a perfected maid servant, and for me it's the most astonishing. Я могу что-то там накосячить, что-то натворить, что-то не так сделать. Она не смотрит на это. Для нее важно не внешние наши действия, а любовь, чувство в сердце. Вот что для нее важно. And it's astonishing that although I can do something wrong, but I feel very strongly that she's not accepting this. She's accepting only my love inside. И то, что изумляет ее милость, то, что она в этой милости неуступчива. And если она решила, ты можешь делать что угодно, ты ее получишь. For me the most astonishing it's her mercy, because she's very, how to say, very straightforward in her mercy. Although I can do something wrong, but if she decided that you will get my mercy, so I will get it for sure. I feel this very strongly. Когда я думал, готовился к этой встрече, я думал, какие истории из моей жизни меня изумили. То есть какой мой контакт с Божественным изумил меня. На самом деле любой контакт с Божественным изумляет. When I was preparing for this meeting,
I was trying to remember what was the most astonishing things in my life, and the most astonishing is the contacts with divine. It's for sure an astonishing thing. Например, когда я только пришел в ИСКОН, не было никаких посвящений, а Кришна заговорил со мной. Кто я такой? Он заговорил со мной. I can remember when I just joined ISKCON many years ago. I didn't have any initiation yet, but Krishna, he did say with me. Я помню, как минимум два разговора было. Он два раза со мной говорил. Это то, что я помню. I can remember at least two times when he personally spoke with me, Krishna. Это всегда изумляет. Когда я получил харинам от Шрилы Нараяны Госвами Махараджа, это было изумительно. When I took харинам from Шрилы Нараяны Госвами Махарадж, it was really astonishing. То есть, когда Шримати Радика проявляется, вот это изумительно. Она само изумление. When Шримати Радика is showing herself, it's astonishing. У меня был другой план, что говорить, как говорить. Но как-то оно все вот так идет. Вот, например, мы сейчас Дамодар Прабху говорил о памятовании, о смаранам. Now I had a different plan to say something, but now I feel different, so I'm sharing. Now Дамодар said about. He said about smaram. Смаранам, памятование. About remembrance. Очень легко помнить то, что с тобой произошло, что тебя изумило. Ты легко погрузишься в эти чувства. It is very easy to remember what had astonished you so much. So it's very easy to remember what was that. Если ты испытал контакт с Божественным, то есть если ты вошел с ними в контакт, если они проявили свою милость, легко это помнить, очень легко. If you had a contact with divine, if they manifested for you once, so for you it will be very easy to remember this. Когда мой духовный брат Рамчаран рассказывал мне о своих даршанах, то, что он видел. When my god brother Рамчаран, he told me about darshans he had seen. В этот момент время и пространство замирали, все менялось, природа всего менялась. Я чувствовал изумление. And that time she shared with me this astonishing thing for me. All life and time and space all was like stuck, frozen, because I was completely immersed in this. То есть этим самым я хочу сказать, что кому-то милость приходит так, что Шримати Радика берет за руку и показывает свои лилы. Thus, I want to conclude that for someone, Radhika's giving her mercy, like taking at once by hand and showing her lilas. А кому-то Шримати Радика приходит так, что он попадает в нужное время, в нужное место и слышит изумительную катху. Испытывает такие сильные чувства, когда это говорит тот, кто видел, тот, кто чувствует, он сопереживает все это, и это тоже оставляет неизгладимый след. And for others, Radhika is showing mercy in another way. She is giving such a personality another person. Who is saying, who is sharing, and this person can empathize, and thus he is feeling great feelings of astonishment. Дамодарджи, я пока на этом остановлюсь. Тут много тех преданных, которые могут поделиться. Я знаю таких преданных. Рады. Рады. Подожди, Дамодар. Ой, рада, Чиран. Спасибо тебе, брат. Рад был тебя слышать. Да, это уже речи. Прям сладостный. Ты немножко упустил, но мне показалось, я просто тебе, знаешь, как это, рядом идущая. Посмотри, какие преданные вокруг тебя. Ты не сказал, вот твое изумление, мне интересно.
Расскажи вот два слова, но именно твое, знаешь, самое сокровенное. Вот от того, от тех кинкари, от тех вот жителей там Мунгер-Мандира. Вот твое изумление, брат. Вот мне очень интересно. Рады-рады, простите. Govinda is suggesting to share about devotees who are around Radha Charan. He's saying, please, can you share about these beautiful kinkaris surrounding you? We're very eager to hear about this. Я расскажу, как однажды, как Шрила Гурудев показал мне, как он меня любит. I want to share how once Shrila Gurudev, he showed me how much he loves me. Поскольку он меня много ругал здесь. И Gurudev, he... Поскольку Гурудев меня много ругал, у меня мое ложное эго просто кричало и пищало. Очень больно было. И мне хотелось его избегать, десятой дорогой обходить. Yeah. I want to share that Gurudev, he used to chastise me a lot, and it was so hard for my false ego that I wanted to avoid Gurudev, like to avoid so much. Я даже придумал, мне это не нравилось, я придумывал, как я его обнимаю, какие у нас удивительные близкие отношения, чтобы просто справиться со своим вот этим состоянием. And also I was trying to imagine in my mind how I'm hugging him, how good relationships with him, although I had not so good feelings about our relationships. И вот он оказался в Дели, в больнице. То есть это было в то время, как раз, он как раз уехал в Дели в больницу. And it happened that time when Gurudev, she left Munger Mandir to go to hospital. И, а я уехал в Катманду, чтобы продлить свое пребывание в Индии. And I left for Kathmandu to make my visa, to do visa. И когда я возвращался, вернулся, меня встретил водитель, причем не просто водитель, а тот, кто руководит компанией такси, то есть это его компания. И одна японская преданная, Юго Кишори. And when I came back, I was very surprised because two devotees met me in airport. It was the owner of taxi company and one Japanese devotee, Yugala Kishori. И когда мы уже ехали в такси, мы ехали к Гурудеву в больницу. And when they took me by taxi, we went to hospital, to Gurudev's hospital directly. И водитель позвонил Гурудеву, предупреждая, что мы едем к нему. Because Gurudev, he made a call to this taxi driver and he said that, please, come to my place. Gurudev спросил, а кто с тобой едет? Он сказал, Radha Charan, Yuga Kishori. И первая реакция Гурудева. And Gurudev asked, who is with you in taxi? And he said that it's Radha Charan and it's Yugala Kishori. Первая реакция Гурудева была: Radha Charan, я скучаю по тебе. Почему ты ко мне не приезжаешь? And Gurudev, he was yelling so much, very loud, like Radha Charan, I'm missing you so much. Why you're not here with me? Когда я к нему приехал, столько было теплых слов, столько любви, объятий, столько заботы. And when I came to him, it was so many hugs, so many warm feelings there. I cannot say. Затем он возвращается в Мунгер-Мандир, и преданные его ожидают. Они тут все украсили, это было Дипавали, все было очень красиво. And then he came back to Munger Mandir. It was Deepavali time, and devotees, they decorated so beautifully all his place. And первым, кто встречает, обнимает, Джайнанда Махарадж. And first one who met Gurudev and hugged him, it was Джайнанда Махарадж. И вот Гурудев проходит мимо меня, я пытаюсь там махать руками, как-то что-то говорить, а он просто проходит мимо.
And when Gurudev, he passed by me, I was trying to wave my hands and to say something, but he was just passing by. И у меня сердце такое вниз. Все. And my heart. То есть я был очень расстроен. I was so upset. Мы зашли в алтарную комнату перед божествами Радамоханом. Все имеют слышал Гурудев, все преданные. And all devotees and Srila Gurudev and me, we entered the altar room of Radha Mohan. Srila Gurudev сел на свое место, там у него есть стул такой же вот пластиковый с подстилкой, он сел перед божествами. And Gurudev, he sat on his mat in front of. И я вспомнил, что некоторые люди могут хорошо видеть периферию, а некоторые четко сосредоточены перед собой. И видит очень хорошо, что перед собой. Я подумал, Гурудев просто меня не заметил. Мне надо предстать перед его очи, что называется, чтобы меня увидел, ясно увидел. And suddenly I remembered that some people are able to see like wide, and someone can see only straight. So I thought that Gurudev maybe he didn't see me, so I should come in front of him directly. И как только подошел к нему, он тут же протянул руки, и мы обнялись. Он был счастлив меня видеть. And when I came in front of him, at once he stretched his arms towards me and he hugged me very warmly, and he was so happy to see me. В определенный момент я подумал, ну все, хорошо, я доволен, Гурудев меня любит. Я уже хотел освободиться, а он меня не пустил, он меня прижал еще сильнее. And I was trying to go back, like, okay, Gurudev loves me, we has hugged, like, it's enough. But Gurudev, no, he stopped me and he hugged more, even more. Вот в этот момент мое сердце сказало, он точно меня любит. And that вот таким time, ярким свидетельством, доказательством. And that time, my heart told me that no, Gurudev loves me a lot, because this hug was a great proof for that. Однажды Гурудев сказал: ученик может сопротивляться потоку милости, идущему от гуру. Once Gurudev told me that disciple can block the stream of mercy, which is coming from the guru. Mm-hmm. Но милость гуру, этот поток столько сильный, что сметет все препятствия, все эти дамбы. Дамба означает гордость на бенгали. Да. Yeah. But the stream of mercy of Guru Dev is so strong that he is destroying all these dams, yes, on the path. And the dumb means also proud in Bengali. Dumb, it's proud. Pride. Я все же остановлюсь, дорогие Радагавинда. Прости, пожалуйста. Тут есть очень удивительные преданные. Я покорен Джайанандой Махараджем, моим любимым Андакой. Здесь очень удивительные преданные. Расешри, Ма Йога Шакти. Многие преданные. I'm as far as you are asked, Radha Govinda, about devotees who are here. I'm very touched. I'm conquered by all these personalities who are around me, by Jayananda Maharaj, and by Andaka and Mayoga Shakti and others. Однажды Гурудев меня спросил, что тебе здесь нравится, почему ты здесь, в Мунгер Мандире? Once Gurudev he asked me, why do you love so much? Why you are here for so long in Munger Mandir? Я назвал множество причин. Божества, которые меня любят и принимают. Вы удивительный Гурудев, атмосфера любви. Но он не был удовлетворен до тех пор, пока не услышал от меня, что я люблю тех преданных, которые здесь. Это те преданные, о которых я мечтал долгое время. And when he asked me, why are you here? I answered many things, like, because of beautiful, merciful Thakurjis,
who are embracing me, yes. I said that about this beautiful atmosphere and about you, Gurudev, that you are here. I love you so much like this. But Gurudev, he was not satisfied until I said that because of devotees who are around me, because they are amazing. Потому что я долгое время искал таких преданных, искал такие нежные сердца. And he was not satisfied until I told that I was looking for such a sangha, such devotees for a very long time with such gentle and meek hearts. Рады, рады. Рады, рады, дорогой. Я даже почувствовал на себе эти объятия. Ты передал эти чувства не только в словах, но и в образе, который запечатлен в твоей памяти как событие. Это изумление, похоже, не ушло из тебя, потому что оно передается на расстояние. Я почувствовал, как будто бы Гурудев обнимает меня и не хочет отпускать. Она от каждого так. Thank you, dear Radha Charan, that you shared this. Давайте с переводом. Потому что я забываю, честно, прошу прощения. Дамодар is saying, thank you for sharing. It feels like I myself was hugging Gurudev, and he was hugging me, and he's not letting me go, because probably you feel now you are feeling this. In this very moment, your feelings are so strong that I can take these feelings, and I feel myself now so strongly. Yes, Govinda Prabhu, вы хотели сказать. Да. Можно я, да? Конечно. По слову, вот, Радха Чаран, спасибо тебе, брат, очень сладостно, да. Я хотел, знаешь, я слушая тебя, я подметил одну вещь. Вот, да, вот я хочу выразить свои слова любви к тебе. Ты два раза пытался остановиться, и ты продолжал. Вот это меня прям вдохновило. Ты становишься безумным. Ты реально неадекватно, ты не мог остановиться. Два раза продолжал. Все, спасибо, дорогие преданные, тут нас много. Да, меня вот это меня изумляет. Вот этим ты меня сегодня удивил, брат. Спасибо тебе, Радха Чаран. Очень сладостно. Я думаю, здесь каждый, да, у каждого есть этот опыт изумления Гурудева, Мунгер Мандиром, этими вайшнавами, Джайанандой. He said that I'm very astonished by the fact that now when you was sharing two times you wanted to stop, yes, and to give words to other Vaishnavas, but you were so overwhelmed that you could not stop. And for me, this flow of feelings, of your feelings, is the most astonishing thing, that it is like so strong that you cannot even stop. Есть еще кое-что изумительное, что здесь со мной произошло. And there is one more astonishing thing that had happened here with me. Это не место академического образования и лекций. Мунгер Мандир, it's not the place of academic studying of some lectures. Шримати Радика сделала со мной нечто здесь такое странное. Она просто взяла и дала в сердце чувство любви. Shrimati Radhika, she made an astonishing thing with me here. She just gave me the feeling of love just in my heart. Когда я влюбился, вначале я всячески сопротивлялся этому чувству. Я всячески пытался его избежать. Я думал, оно мне мешает погружению в духовное. When I fall in love occasionally, first I tried to avoid this feeling because I thought that it will stop my spiritual development. 3 месяца я с ним боролся, с этим чувством. For 3 months I was trying to reduce this feeling, to conquer this, to stop this feeling. Но все кончилось тем, что она меня просто победила. Я просто ему предался. But I could not do this. So I was just surrendering to this feeling.
Я понял, что я лишь могу у него учиться, у этого чувства, исследовать его. I realized that I can learn from this feeling and I can follow this feeling. Это чувство исходит от Радики, и оно для Радики. Because this feeling is coming from Radhika and it serves Radhika. Рады, рады. Говинда Махини, давайте вот слово дадим Рада Роману. Рада Роман, пожалуйста, Дамодар, если ты не против, можно обратно? Я не против, я вообще не против никого. А потом Джайананда. Махарадж, Джайананда, потом Махарадж. Вот. Очень хотелось бы услышать. Рады, рады. Рады, рады. Радха Роман. У меня нет такого... Брат, маленький вопрос. Вот что мы в эту тему сегодня, сюда, если можно, да, затронь, пожалуйста, вот эту. Опять же, изумление Радхи, да, от ее изумления. Как на тебя подействовало? Что тебя изумило? Вот, в этом мире. Рады, рады. Radha Govinda is inviting Radha Raman Prabhu to share. He's asking, dear brother, can you share about your astonishment or about Radhika's astonishment or what when you was in Munger Mandir, what you was astonished by there? Я могу поделиться своим личным опытом изумления от моим небольшим. Он немножко отличается от той постановки задачи, которую ты проговорил, вот. Но это мой личный опыт. I want to share my personal experience on astonishment. It's a little bit different than you are expecting me to say, but I feel like to share this thing. Когда милость Радики в моем сердце проявилось в полном виде видение того, что все окружающее меня есть ее часть, есть ее собственность, которая поддерживается ее золотым сиянием. Это очень глубокое внутреннее чувство счастья, изумления. I was very astonished and I become happy when sometimes ago I realized that everything what surrounding me, everything around me is a part and it's a part and it's Radhika herself and everything is existing in her radiance. Когда ты видишь любой атом как ее собственность, которую она проявила для того, чтобы служить Мохана. It's astonishment. It's astonishing when you see every atom of this creation as a property of Radhika, and this property is for serving to her beloved. И в этот момент для тебя не существует ничего, что было бы отделенным от нее. Не существует ничего материального. And from this time, you are understanding and feeling all around you not separated from Radhika. And from that moment, for you there is nothing, нет ничего материального. Нет ничего материального. Материальный мир перестает существовать как материальный, как отдельный. And from that moment, there is no material world for you anymore, because you are not separating this world from Radhika. Мое один из аспектов изумления был в том, что я видел освобождение, стоящее где-то невдалеке со сложенными руками, но для меня это не было никакой ценностью абсолютно. Мой взгляд был полностью захвачен сиянием Радики, ее милостью, ее любовью.
And the great astonishment for me is like the goal of liberation was standing not far away from Radhika with hands. Standing not far away from Radhika in reverence to her. And but the main goal for me, like it was Radhika and her love. И невозможно отвести взгляд в сторону от этого нектарнейшего потока, идущего от сияния накатков на стоп Шримати Радхики. I could not took my eyes from this stream of nectar, a great stream of nectar flowing from her, her radiance. And for me, it was like something that I cannot forget, indescribable. И эта милость Радхики, она проявляется во всем, через преданных, через Гурудева, абсолютно через все. Нет ничего, что было бы отделено от милости Радхики. And the Radhika's mercy is flowing through Gurudev, through Vaishnavas, and through all, and you cannot separate anything from her mercy. Я сейчас только пытаюсь видеть силы, но для меня это еще опыт только почувствовать тень этой лилы, часть присутствия ее, но даже это, эти элементы, они дают такой изумительный нектар в сердце, что жажда увидеть это больше и больше, она возрастает. And now I'm learning how to see her mercy everywhere. This nectar is flowing everywhere, and I'm trying to feel this every time. And in spite of the fact that I'm starting to do this, but now I'm able to feel this great sweetness in my heart because of this. Рады, рады, обнимаю вас, дорогие мои. Рады, рады. Рады, рады. Рады, рады. Спасибо, сладостно. Давида Бахини, давайте Джайананди. Да. Как он, да, да. Ты не против? Jayananda ji, please, Tata Govinda is, and we are all asking you to share on this topic of astonishment. Brother, sister, please. Okay. Okay. Thank you very much. Give me. Thank you very much, all devotee, Russian devotee, especially so enthusiastic and sharing. So Radha Charanji and Radha Ramanji, I also, we could meet very, very astonishing. Because I never have friend in Russia as devotee friend. I think first, oh, sorry. Я хотел, спасибо, да, поблагодарил Джайананда Махараджа, говорит, для меня тоже удивительная вещь, что у меня никогда раньше не было русских бхакт среди друзей, и хотел рассказать, как я встретился с Радха Чараном, Радха Раманом. Because when I was joining ISKCON 86, at that time, maybe a few Russian devotees, almost nobody. Когда я в 86 году присоединился к ISKCON, тогда еще не было русских преданных, ну, может быть, немного были. Just we had a story. Russia is very prohibited some devotee, you know, risk of their life, their preaching, and sometimes they die due to some, you know, in difficulty, the kind of punishment. В те времена еще, во времена СССР, преследовались преданные, да, страдали за свои, да, за свои религиозные воззрения, могли даже умирать, были такие тяжелые времена в России для верующих. So I visiting Vrindavan first time 87, 88, I did Parikram or Brajamandala. At that time, no Russian devotee, practically speaking.
87 году, 88 я посещал Вриндаван, проходил парикраму, тогда еще русских преданных я во Вриндаване не видел. I don't remember exact year, but probably I met the first Indian, first Russian devotee maybe 82 or maybe 84. 92 or 94. И, возможно, первый русский преданный, которых я увидел во Вриндаване, это был 92-94 год. Then soon after, very huge devotee visiting Russia, from Russia. I was so much surprising. А потом я так удивился, когда огромные потоки русских бхакт хлынули во Вриндаван. Because we have seen Russia is very difficult to preach, and then suddenly, I don't know, 1990, something happening, then immediately spreading this Krishna consciousness. Потому что мне казалось, что в России очень тяжело проповедовать, но откуда тогда эти огромные потоки, которые вдруг сразу же, да, появились во Вриндаване? This is for me so much astonishing, adbhut. Для меня это в высшей степени удивительно. So anyway, I heard Narayan Maharaj preaching in Russia, but I don't know nobody. Я знаю, что Нарайана Махарадж очень много проповедовал в России, но я никого не знаю. So I don't know anybody. And then I met, you know, Radha Govindaji also, Damodaraji, and Radha, you know, Radha Charan, and who else? Radha Rama and... Yeah, Prema Madhuri. So I'm very happy to see them. Jayananda Maharaj, I think I was the first Russian who met him. Oh, sorry, I forgot you. Because I'm so much accustomed to you, I forgot you are Russian. Yeah, really? No, sorry. Actually, I met you maybe 2014. 14, yes. Probably. I remember so good this time. And then I asked, you know, at that time I was making loving action in Japanese. And then I asked her, can you make some kind of front page, some design color? And then she made it. I'm very sorry. И Джананда Махарадж стал, ну, он говорит, я до этого с русскими вообще не встречался, с бхактами, потом встретился, Радха Говинду повстречал, да, Мунгер Мандире, Радха Чарана Прабу, Према Мадхури, Радха Романа, да, но я сказала, что мы же с вами встречались в 2014-м. При таких условиях, что мы встретились, я сказала, что дизайном занимаюсь, и тогда была первая книга Джайананда Махараджа, он перевел первую книгу, и он попросил меня сделать обложку. Так мы вот с ним подружились. You know, because Govinda Mohan is so dear, you know, I forgot that she is Russian. Я, говорит, забыл, что она русская. Потому что настолько уже привык. And I remember... 2014 or maybe 15 or 16, she came sometimes with husband, and then she told me in Russia is very difficult for preaching. And then Jayananda, what are you doing? Yeah, I did like this. I told with Govinda Mohini. И да, и мы приезжали как-то с мужем, он Мунгер-Мандир, как раз познакомились, и, ну, я тогда одна была и поделилась тем, что очень тяжело, то есть никому не интересно Радхадасия, как проповедовать, и что делать. Я спросила, а что вы делаете, Джайананда Прабу, да, что вы делаете у себя, как проповедуете? Then after, I don't know, maybe after 6 years, maybe 6-7 years, some Russian sangha become, you know, for... Sadhu Maharaj Sangha become increasing. This is very amazing, surprising. Для меня удивительно, что вот через несколько лет, через 6 лет, Сангха, она прям, русская Сангха образовалась, и она растет. And for me, personal thing, I was 2011, big earthquake came to Japan. So at that time, we decide with my wife, maybe we should go to Vrindavan and live Vrindavan for a long time. That is best for us. А в 2011 году в Японии случилась большая катастрофа с цунами. Тогда очень многие пострадали, и мы тогда с женой решили, что нам нужно срочно поселиться во Вриндаване.
So at that time, Śrīla Nārayana Mahārāja already left his body. So I don't know what to do. Where should I stay? What to do? This is my little bit wondering. Тогда Шрила Нарайана Махарадж уже оставил тело, и я тогда находился в замешательстве, куда мне двигаться дальше, куда мне идти. Then at that time I was thinking maybe I have use, you know, I have no use in Japan because no place to, you know, to for preaching. Or maybe let me stay Vrindavan. I do bhajan. I make some translation work. I just left. I want to leave for next generation. Bhagatam and Chaitanya Charita. Я тогда подумал, что я хотел бы, ну, отойти от всех дел. В Японии я не нужен, как-то проповедь не идет. Может быть, мне просто поселиться во Вриндаване и заняться переводами, оставить для следующего поколения японцев, да, переведенные читания Чаритамриты, Бхагаваты. So at that time I did not get so much full blessing, so I just translate Adilila and stop it. И тогда мне не хватало каких-то благословений, поэтому переводя читание Чаритамриту Адилилу, я на каком-то моменте остановился. Or maybe in between Adilila, maybe 12th chapter, 13th chapter, and then difficult to, you know, translate. I feel I need mercy of Vaishnava, Sadhguru Vaishnava. Я дошел до каких-то стихов и просто понял, что больше не могу переводить, что мне нужна милость, саду, вайшнава. Then at that time I also feel I don't have any knowledge Sanskrit. If I could stay in Vrindavan, I should learn Sanskrit. И также я подумал, что мне не хватает знаний санскрита тоже, что мне нужно поселиться во Вриндаване также для того, чтобы изучить санскрит. So summarize, I got a very good teacher from Sanskrit in Indian Sanskara Satyanarayanji and also Canadian Sanskrit Skara. Джагадананда-джи. И я пошел, кстати, на Райану Дас-джи, Бабаджи Махараджу, чтобы изучать санскрит. Там был также Джагадананда Прабу, тоже канадский специалист по санскриту. So by the mercy of Джагадананда, I came here, Бунгеру Радж Мандир. By his mercy, actually, I became here. И только по милости Джагадананды я... Then I met Sadhu Maharaj also Paramagurudev. И здесь я встретил Sadhu Maharaja и также Paramagurudev. Actually, before meeting Sadhu Maharaj, I met Paramagurudev in computer. Потому что удивительная вещь, но я встретил Парамгурудева, Шрилу Говинду Дас Бабаджи Махараджа, еще до Саду Махараджа. Я получил впервые его даршан абсолютно случайно в компьютере. Then I was completely shocked. Why this picture here? Who is Саду Махарадж? Я смотрел видео и вдруг увидел этого садху, да, Парамгурудева. Я узумился, кто это вообще? Кто такой Саду Махарадж? So at that time I'm one sense I'm looking for guru, but one sense I'm not looking for guru. То есть тогда я с одной стороны искал учителя, но с другой как бы и не искал. Because my lignetness of Narayana Maharaj, one thing there in my heart. Потому что я все еще очень сильно тосковал после ухода Шрилы Нарайана Махараджа. I met Narayana Maharaj many times, but I'm so foolish to ask my real identity. Я очень переживал, потому что я много раз встречался с Нарайаной Махараджем, но никогда я не задавал ему вопрос, кто я, моя духовная идентичность. And also at that time I'm doing some business, I'm working, so at that time I'm ready for that. I'm not ready. Ну тогда я и работал, и я понимал, что я не готов к этому. So after staying in Vrindavan, I felt it is very necessary to enter Raganuga Bhajan, to take shelter of Rashika Vaishnava, Rashika Guru. И находясь во Вриндаване, живя, я понял, что мне абсолютно необходимо найти Расика Гуру, Расика Вашнава. So then I met Sadhu Maharaj, very much astonishing for me. И встреча с Саду Махараджем — это наиболее удивительное, что
Замечательно. At that time, I'm thinking, you know, I'm very humble, very lowest devotee at that time, because I'm new devotee in Мунгер Раджмандире. И тогда я был новичком в Мунгер Раджмандире, был очень смиренным. Many younger devotees there, like Shridhara Bhaiya, or, you know, Gopinatha Bhaiya, you know, many others, Gopika Didi, Shyamapriya, many is, you know, younger than me. И многие в Мунгер Раджмандире просто были физически значительно младше меня. But it seems more advanced than me. Но они оказались более продвинутыми, чем я. So I just, you know, it's very good to stay humble devotee in Мунгер Раджмандире. Not like, you know, IGM. I'm very happy. Я очень счастлив, что я могу здесь находиться. Здесь очень легко быть в таком смиренном состоянии. Sorry. Maybe. And then Gurudev asked me to, you know, to go back to Japan. You give Harinam and you become guru and something, you know, something amazing things to tell me. Gurudev, I have no qualification. I have no desire to this. Before I had, but I lost desire. Because so many experience, so many things happening, unfortunate thing I saw many times, so I don't feel it's very risky. И Гурудев сказал: ну все, давай, собирайся в Японию, будешь проповедовать, переводить, будешь там жить. Но я не хотел, потому что у меня проповедь там не получилась, это рискованно было и неэффективно, я очень сомневался. But also same time, if Gurudev asked me to do this, this is order, this is different thing. I have to accept. Но Гурудев, он просто приказал мне это, ну, я не мог отказаться. Совсем другое дело. Because I know disciple should be always yes, Gurudev. Потому что я знал, что ученик — это тот, кто говорит всегда да, Гурудев. So somehow or other, I accept Gurudev's idea. And order, and then I go back to Japan. Actually, I don't want to go back to Japan, honestly speaking. Я очень не хотел ехать в Японию, но я принял приказ Гурудева и поехал. Because I'm staying in Vrindavan, I go to association with Gurudev, then I don't need, what do I need? I need stay in Vrindavan, I need, you know, another Vaishnava association, then I'm very happy with this. Потому что я переехала из Японии как раз для того, чтобы оставаться рядом с Гурудевом и с вайшнавами, оставаться в санге. Зачем мне возвращаться назад? I just follow Gurudev's order blindly, even though I'm so unqualified to do this. Я последовал его приказу, просто слепо последовал, хотя я и не хотел возвращаться. So then amazingly something happening. Но произошло нечто поразительное. So I don't want to tell in detail. And then now I'm staying this time maybe nearly 6 months, nearly 7 months. 6 months I'm staying. И сейчас я здесь нахожусь уже 6 месяц. And then what I'm feeling is, oh, actually Radharani, it seems Radharani give me the mercy. Я чувствую, что здесь Радхарани одаривает меня милостью. I lost my wife 2 years ago. 2 года назад ушла из жизни моя жена. Sometimes I face so much, you know, difficulty sometimes. Иногда я сталкиваюсь с проблемами. I lost my happy family life. Я потерял свою счастливую семейную жизнь. I lost many things. Я много чего потерял. But also same time I lost job. I give up job. И в то же время я оставил работу. But also same time I'm getting so many things here. Но я приобрел очень много здесь. I got a place to stay in Vrindavan. У меня появилось место проживания во Вриндаване. I got association with Gurudev, some or other. Общение с Гурудевом. I'm so unqualified, lowest disciple, but Gurudev is very kind to me. Я не квалифицированный, самый последний ученик, но Гурудев так милостив ко мне. You know, Gurudev send me
friend, Radhacharan. Gurudev послал мне друга, Radhacharan. Дамодара. Дамодара. Рада Говинда. Говинда Мохини. Many Russian devotees, also many, many devotees in all over the world. Он послал мне друзей, преданных со всего мира. Honestly, I'm very shy to speak, you know, especially this international sadhu sangha. Я очень смущаюсь говорить на такую интернациональную sadhu sangha. Because some devotees are more senior than me, some devotees are more elder than I, and I have not so much, you know, realization. Что у меня не так много реализации. Некоторые преданные, они значительно более продвинутые, чем я, или старше, чем я. Because Radha Charanji is more opportunity to associate Narayan Maharaj. I somehow rather unfortunate, I deprived Narayan Maharaj association. Somehow rather unfortunately, especially later part of his life. И Радха Чаран значительно ближе и больше общался с Нараяном Махараджем, а я был лишён этого, особенно в последние годы его. So I'm learning from him. Я учусь от него. And also, you know, Damodara, he has so much deep realization. I'm surprising. This is adbhut. Это удивительно. Дамодар, он обладает такими глубоким пониманием, реализациями, что для меня это просто удивительно. Like Gauranga Sundara. Amazing. Как и Гауранга Сундара. Yeah, bhakti career, maybe I'm little longer than, you know, bhakti career, I'm longer, maybe. But his realization is more greater than I. И я, может быть, по времени дольше нахожусь в движении, да, но его реализация значительно глубже, чем моя. Suniti is same experience than I. Suniti тот же опыт, что и у меня. Suniti thinks better than I, much better than I. Suniti's realization much better than I. И реализация Suniti значительно более глубокие, чем у меня. Gaurasundara's bhakti care is less than I, but his realization, he's more fixing than I. А, например, Gaurasundara, муж Suniti, он значительно меньше находится в сознании Кришны, чем я, но он более зафиксирован, чем я. You know, Gopinatha Bhaiya, Shridhara Bhaiya, you know, Gaurachandra, they are more younger than I. But it seems more experienced, more, you know, nice realization, more, you know, good seva for, you know, Radha Mohan and Gurudev. А Gaurachandra, Shridhara, Gopinatha, они не очень молодые, значительно моложе, чем я. Но сколько они служения совершают, и какие они тоже реализации. Rasalila, Shama Priya, their dedication for Radha Mohan and Gurudev was great. Rasalila, Shama Priya, я поражаюсь, насколько у них эта преданность Гурудеву и Радха Мохану, она беспрецедентна. Gopika Didi. And Sachinandanaji, now he's singing, his kirtan is so beautiful. Gopika и Sachinandana. Как он поёт, каким он крылья. So now I'm learning from all devotees. Теперь я учусь у каждого преданного. This is actually surprising. И это меня удивляет. So Radha Mohan give me blessing to get all your association. Radha Mohan дал мне благословение в виде общения со всеми вами. So therefore, I'm feeling, before I'm thinking, I'm doer. До этого я думал, что я делающий. But slowly, I'm shifting as I'm viewer. Но медленно я как бы перешел в позицию наблюдающего. All I have to do, I just instrument, just viewer. Whatever needed, I should do this. Я стал наблюдающим и делаю то, что от меня требуется. Something happening is happening. Not happening is not happening. So I just accept
as it is? Or as a mercy of Radhika? То, что происходит, происходит. Не происходит, значит, так тому и быть. Я все, что приходит, принимаю как милость Радхики. If I could see everything, whatever happening, you know, very, very painful for me, not good for me, but if I get the vision, everything mercy of Radhika, and just fixing our seva, then it will be very, very beneficial. И если я буду принимать все, что происходит, даже то, что приносит боль, как милость Радхики, это все будет только на пользу. Такой so, взгляд. By the mercy of Gurudev's association, I'm learning, we are learning. По милости Гурудева я учусь, мы все учимся. So, I would like to see you, many Russian devotees could see here in Vrindavan. Я мечтаю видеть здесь всех вас, русских преданных, здесь в Мангер-Мандире, во Вриндаване. Because now I'm no chance to visit in Russia, somewhere other. Потому so, что я сейчас точно до России не доеду. So please come, if you have time, please share with us. Thank you very much. Sorry, I talk long. Приезжайте в Мангер-Мандир или здесь делитесь, пожалуйста, больше. Я хочу вас всех слышать и знать. Простите, что говорил слишком долго. Ради, ради. Так удивительно, что передаются чувства. Что Джайананда сейчас передал мне живую тоску по тем преданным, с которыми я имел честь познакомиться во Вриндаване. It's amazing how Jayanandaji, how he transferred his feelings to me. I felt so vividly his sadness about devotees whom I know. Такое живое чувство. Very vivid feeling. Может, кто-то еще желает поделиться вот этим состоянием неожиданной новизны? Давай, давай. Да, конечно. Как мне стыдно, простите меня. Ну да, я хочу вот... Спасибо, Джайананда, Говинда Бхакти, приведите, что вообще изумительно, сладостно, и вообще у меня слезы... Да, я тоже люблю Джайананду и помню все мгновения, минуты. Вот знаете, меня восхитило в нем, да, вот его изумление через Джайананду. Когда он однажды в зуме, вот в японском, он сказал, знаете, что самое главное, вот, видимо, это слова Саду Махараджа, Нараяны, да, всей нашей парампары, он говорит, это контактировать, кинкари должны научиться контактировать, вот это вот служить друг другу. Ну, что в этом суть, вот как расы, в этом суть бхакти. Вот это вот меня прям как, знаете, как грома меня слова Джайананды потрясли. Прям кипятком. Saying thank you to Джайананда Махарадж that he felt a lot and even he had tears while he was talking, Джайанандаджи. And also Radha Govinda sharing that he's feeling this astonishment when he remembered it was some Japanese Zoom maybe or something, and Jayanandaji, he was saying the words of maybe it was Gurudev's words or Narayana Maharaja's about the thing that kinkaris should be in contact with each other, they should communicate and to serve each other, and it is very important thing. Да, и вот если позволите, я тоже от себя два слова добавлю. Вот сегодняшнее вот настроение изумления радости. Настроение изумления радости. And also, if you don't mind, I also want to say a few words about astonishment of Radhika. Да, то есть мы, как мы читали, да, вот по сегодняшней молитве, да, вот по вот этой игре, что от флейты, да, наша Шипада Прабхатхананда, он молится, что когда же
даже я вновь увижу эту Раду, да, которую изумленную, которая изумилась, а затем, Дамодар, вот, да, а затем смутилась. Изумилась, затем и смутилась. Знаете, вуаль, как будто бы вуаль она накинула вот этого изумления, вернее, смущения, когда она услышала звуки флейты, флейты Кришны. Когда же эта Рада обнимет меня в то время, когда я буду петь о славе ее любимого Шьямасундары. Translation. Я уже забыла. Мне стих прочитать полностью. Да. Да, Говинда Махарадж, да. And Radha Govinda, he's keeping in mind this beautiful verse. 19 verse where our Shripada, Shri Prabhadananda Sarasvati, is saying about this astonishment of Radhika and embarrassment also. And she's like a veil, she's putting on her hand, on her head, this embarrassment. And he's saying that may the daughter of Maharaja Vrishabhanu, who becomes astonished like a vine of golden champaka flowers when she sees Krishna, and who becomes overwhelmed when she hears the sound of his flute, embrace me with love while I constantly sing Shyamasundara's glories to him. Да, и вот я момент хотел бы поделиться, да, моментом, который меня вот, да, как я его услышал, как я его изумил. Это по тексту, знаете, со страницы начала флейта Кришны для Радхики. I want to share some moment from this commentary, which has astonished me the most. It's about the flute. Представляете, вот как Рада, да? Это не ну, внутренние, внешние, да, атрибуты. Это ее эмоции. Мы должны вот представить себе, как сейчас каждый из нас, да, вжиться в это, как Дамодар говорит. Флейту Кришны, который слышит Радхика, представляете, вот думайте, она подобна молнии Индры, которая любую гору, гору терпения Радхики разрушает. And now please try to not just read, but try to live all each and every word of this. Can you imagine, just imagine for a moment how Radhika, when she hears the flute, here it is said that it's like an Indra's thunderbolt, which destroys the mountain of her patience. Such powerful it is, this flute song. Да. И когда Шри Радхика, я читаю по тексту, по комментарию Ананта Дас Бабаджи, нашего любимого, когда Шри Радхика слышит звук флейты, да, вот знаете, как он входит, я потом зачитаю еще одну, да, цитату и Рупы Госвами, я подготовился буквально абзац. Звук флейты входит в ее ушки, в раковины ее ушей. Она теряет. Представляете, Рада. Этот океан вообще. Да, океан. Много океанов. Да, чувств, эмоций. Этот океан, на нем буря. Он становится беспокойный. Она теряет терпение и становится настолько взволнована. И вот этим волнением она изумлена. Да? И сейчас я зачитаю момент, чем она изумлена. Как она изумлена? Подобно ли Ане? And Radhika, when this flute song is like a stream of nectar, when this stream is entering her ears, she becomes so agitated, like an ocean, and not like one ocean, like seven oceans, many oceans of feelings. It's like a storm on the ocean, because she's so agitated, she's so attracted. Да, и дальше по тексту вот Ананта Дас Бабаджи приводит Кави Карнапура цитату, да, Салан Кара Толстуху, что, да, вот Дамодар, твой любимый, твоя мантра, твой гимн, твой флаг, изумление – это результат расы. Сущность расы – изумление. Без этого нет вопроса вообще о каком-то, да, о расе, об Кави. Нет, изумляться. Мы должны, знаете как, мы должны постигать расу через изумление. Вот она и есть изумление, да? Рады. And here further, it is a quote from Alankara Kaustubha of Shikari Karnapura, and it is like
is saying it's your Damodar, it's your the main topic, your the most cherished, your topic about the astonishment. Here it is said in this quote, the essence of rasa is astonishment, and without this, there is no real question of rasa. Да, и вот я хотел привести пример Свидага Мадавы, да, вот разговор Лолиты и Вишаки. И Лолита спросила, почему ты так волновалась от этого звука? Это простая палка бамбука, кто-то играет на флейте. И вот эмоции, представляете, Рупа Госвами, он, да, он прочувствовал раки и делится с нами. И он говорит, то есть слава... Я переведу. And I want to share from Шивидагда Мадава, it's Рупа Госвами's word, it's an conversation between Lalita and Vishaka, and Lalita is asking Radhika, like, why are you so agitated? It's just a melody from some stick, bamboo stick. So what's special about this? And look how astonishing here Rupa Goswami is transferring Radhika's feelings. Услышав слова Радхики, она преисполнилась такой радости и подумала, знаете, вот первое мгновение. Рада думает, просто изумительно, знаете, ее изумляет это, что очаровательные звуки, из-за которых я утратила самообладание, представляете, рада теряет. Радика is saying that I'm so astonished that I lost all my self-control. So it's not just an ordinary melody, it's some special thing that because of this I'm losing all my self-control. Да, и тогда Лолита, да, там была, да, скажем, в Кунже. Лолита спросила ее подруга, Рада. Знаете, а Рада прям взволновалась, помните, да, как мы вот читали, да, Шишираса Судханитхи. Она стала взволнована, изумлена, нетерпелива. И Лолита спросила, что же тебя так обеспокоило? And as we read before, Radhika becomes so agitated, she become overwhelmed and very emotional. And Lolita, she was just looking and like she doesn't understand, why are you so emotional? Why are you so agitated? Да, и вот знаете, как Рада на себя, вот она изумляется. Да, вот нового, как Дамодара говорит, она познает, она знает, что она сейчас, она же видит нового Кришну, нового, и она знает, что она отдаст новую себя ему. И вот это вот, знаете, как не просто какое-то ощущение, вот эти чувства, да, вот этого нового изумления. And as Damodara is saying that every time Radhika is new, and for every time Krishna. Mohana for Radhika is ever fresh, ever new, and she knows that she will give herself also new. She also will be new for him because their love is new. So that's why she is so agitated. Да, и Рада возбужденная. Знаете, помните, мы читали, да, и Дамодар об этом говорил в комментарии, что она безумит, она становится нетерпеливой, безумной, и Рада возбужденная. Возбужденная, она спрашивает как бы Лолиту, чья флейта может издавать такие звуки? Это флейта, да? Вот это изумление, оно бросает меня в дрожь бросает, хотя сейчас совсем не холодно. Radhika is so overexcited that she's confused a little. So she's asking her friend, whose flute is this playing? Because this flute song makes me shaking, although it's not cold here. Да, и в этот момент, вот, да, как мы читали, вот, Дамодар, да, вот по этому стиху, я, знаешь, как две картины, они абсолютно, по эмоциям они одинаковы. Рупа Госвами, да, его Даршан, его картина, и Прабхатхананды. So for me now it's like two pictures together going. Shri Prabhadananda Sarasvati, this picture, and Srila Rupa Goswami, his picture also.
Ну, то есть, когда Радхика услышала звуки, она вот ее эмоции, она говорит, они пронзили, эти звуки насильно вошли мне в уши, насильно в раковины моих ушей. Они пронзили мое сердце, словно стрелы. Я влюбилась, и они обжигают меня, точно огонь. И теперь я могу понять, я поняла природу этой музыки. Тот, кто играет сейчас на этой флейте, да, а это Кришна, это Мохана, он какой-то искусный маг. Он произносит вместе со звуком флейтами, он извлекает, он заклинает меня заклинательной мантрой, он влюбляет меня в себя, влюбил. And Radhika is saying that I cannot understand what is happening because these sounds of flute forcefully they are coming to my ears and they coming to my heart and they are piercing my heart and makes me feel great anxiety and love. So who is this special person who can play, who is able to play like this? Probably he is some magician because he has enchanted my heart completely. И Рада закончила, да, как бы вот она продолжает вот это, да, как на нее повлияет, как ее изумила эта флейта. И Рада говорит: о, подруженька, звуки этой флейты вызвали во мне такие глубокие эмоции, и теперь они терзают мое сердце. И если они не уйдут оттуда, я не могу уснуть, не смогу уснуть этой ночью даже. Speaking about astonishment, further Radhika continues saying, she's saying that, oh my dear friend, this flute song is so agitating for me, and it is the cause of such an anxiety, loving anxiety and the deepest feelings from the bottom of my heart, that I feel that if they will not come out, so probably this night I will not able to sleep even. Да, и вот я возвращаюсь на текст Ананта Дас Бхагаватхи. Да, вот знаете, Говинда Махини, я вот два последних абзаца, это как продолжение, да, вот этой эмоции, вот этого. Когда Радхика слышит, как Шьяма Рай, Кришна, сын Нанды играет на очаровывающей флейте Вриндавана, и когда она видит его, она, да вот, или видит, или слышит флейту, она сходит с ума. Представляете, вот влияние, да, вот о чем говорится, да, в этом стихе. Влияние флейты. About here in this verse, it is said about the influence of the flute. And it is said, when Shri Radha hears Shyamaraya Krishna, the son of Nanda, playing his enchanting flute in Vrindavana, and when she sees him, she becomes mad and runs to the direction where she hears that flute. Она сходит с ума, да, представляете, человек, то есть понятно, что она уже не может, она забыла вообще, куда идти, да. Вот от этого изумления, восхищения. Но она, тем не менее, бежит в том направлении, откуда доносится звук флейты. Она замирает в изумлении, волосы на ее теле поднимаются. И лиана, подобное тело, становится похожим на лиану из стоп чампака. She at once becomes stunned out of astonishment. The hairs on her body stand erect, and her vine-like body resembles a champaka vine adorned with ornaments of ecstasy. Да. И говорится, что Рада в этот момент, она не способна, она теряет возможность куда-то идти. И только Кинкари, да? Знаете, как Галина Махини, я немножко остановлюсь от комментария, да, добавлю, как мои ощущения хотят поделиться. То есть, услышав флейту, да, Рада попадает, да, вот в некую, да, параллельную реальность, да, где ее сердце горит, она летит, бежит.
And now I want to share something on this topic that when Radhika, can you imagine, can you feel when Radhika is hearing this flute song, she's like going to some parallel world where her heart is burning completely, hardly. И да, вот, то есть флейта, то есть Рада, по сути дела, она забыла, она сошла с ума. И говорится, что Кинкари, да, вот своим служением, наши гуру Деви, да, наши вайшнави, все наши, да, они рисуют Радхики, они ее, знаете, как вот с этой тоски, да, с безумия, с тоски, они вытягивают ее, вытягивают и заводят в новую параллельность, там, где есть Кришна. Там, где она уже с ним вместе, где она либо будет, либо она уже с ним. And look, what our Guru Devi and other Manjaris, what they are doing? They are taking out Radhika from this sadness, from this grief, by saying to her about Krishna and by putting her in another parallel reality where Krishna is there, and when they and where they can be together. Да. И описывая, я читаю прямо по комментарию Ананта Дас Бабаджи, описывая изумительные игры Шьямы, да, вот эти служанки, как на холсте они рисуют, да, которые Рада им до этого нарисовала, да, вот эти эмоции. Служаночки, наши гуру Деви, Кинг Переманджери, они описывают изумительные игры Шьямы. Это чувственное, да, это изумленные Радхики, они будто бы приводят его к ней. Приводят, вот, да, Говинда Махини, параллельность вот эта, то есть они в другую. Там она в флейте, да, безумная, и уже куда-то летит. А здесь они, да, они вот, они встречу устраивают, встречу, да, наша главная сева, да, чтобы они были вместе. Look, how astonishing, what astonishing thing is happening. Radhika now is so mad and so overexcited that she can rush at any minute. But what should what maidservants are doing? They are like painters on the canvas of Radhika's heart. They are painting her beloved's pastimes, and thus they are taking her to this another reality when they can meet with Mohana, so they can arrange so that. That's how they are arranging meeting for Swamini with her beloved. It's the main service of Manjaris to do this. И слушая своих служанок, да, вот это прославление. Прославление. То есть, знаете, как флейта, по сути дела, она ее, знаете, как она ее тормознула. Она ее и призвала, да, вот эта противоречивость, да, любви, вот это движение, да, как змееподобная, волнообразная. Она вроде бы и рада слышать, да, и она уже не может от эмоций. И говорится, что Радхики только благодаря Кинкари, слушая их разговоры, медленно, медленно. А они же ей поют: миленькая, там он тебя ждет. Ну, он играет тебе на флейте, он зовет тебя. И она медленно, медленно, бездвижность нашей Радхики уходит. И она возвращается со сна. И Шипада, наша Кинкари, Манджари в этот момент, она заставляет. Она вот этими рассказами, да, она ей там напевала. Да, она заставляет сердце Радхики, да, ее любовь, ее бхаву расцвести от счастья. Вы помните, да, когда она горела? Она все так... Ой, переведи. Кто-то нам помогает, да. Рады, рады. Blessed are Radha's maidservants. How expert they are in their service. By describing playful Shyama's pastime to emotional Radha, it is as if they bring him right before her eyes.
And Shrimati cannot tell whether she hears about Shyama or whether she actually sees him. And slowly, her non-activity disappears and she regains consciousness. So look, Radha Govinda is saying, like, how astonishing is their service, how they make her unable to move, how they revive her to move again by their singing, by their sweet describing of their pastimes. И она тогда Бабаджи говорит, что же делают, да, вот на уровне любви, эмоций, да, что же делает эта Кинкари, да, что она сделала, что мы будем делать, что, что наши, да, гуру, сестры, гуру Деви делают. Они, знаете, как вот эту горящую от флейты Радхи, куда безумную горящую, они на нее, знаете, как охлаждают вот этот огонь, брызгают истории, вот эти, да, рассказы, как она, как ей надо слушать Радхи, там же в них о чем? О ее любви, как он ее ждет, как он ее плачет, сколько для нее, какой, да, карнавал изумления он для нее подготовил, и она должна получить его. И она тогда с Бабаджи говорит, что вот эти разговоры Кинкари, да, они заставляют Шимати Радхику расцвести от счастья. Они подобно, знаете, как нектарной, сладостной в воде брызгают, да, тушат вот этот огонь какой-то безумия, печали. Они брызгают, знаете, вот эти нектар счастья. И это дает ей силы пойти навстречу с ним, да, отдать ему свою любовь для него. Миленько, это, знаете, как, ты же цветешь для него. And what Manjaris are doing, and what we will do in our service also, it's when Radhika is so overexcited by this flute song, and she's so passionate, and she's so burning, that Kinkaris, they're sprinkling her, like with water, they're sprinkling her with stories about how Krishna is loving her, how Mohana is preparing her these also astonishing gifts, astonishing emotions that he and these emotions he will present to her when they meet. So this way they make her back to her senses again, and so they reduce this hot condition of Radhika, because they are saying to her how Mohana is loving her, how he is waiting for her, and how he is eager to meet her. Я благодарен. Закончил. Тут не пример, не, даже Гатяйску, спасибо вам, родные, что я, да, я тоже хотел поделиться, прославить Гурудева, Мунгирмандир, Вайшнавов, всех, спасибо, Дамодарушке, Говинда Махине, Джананди Махараджу, Ишари, Рамани, русским всем матушкам, Ананда Майя, Матхави, Примамадхуйте. Я могу с вами поделиться этим, да, ну, я пытаюсь учиться идти по этим стопам. Да, по эмоциям нашей Радхи. Простите меня, если что-то было. He's saying that thus I end my sharing, and I'm very grateful for all of you. I'm happy that I could share also my feelings with you. И вот тут, как бы, я два слова, как на бахине, все, я заканчиваю, да, чтобы, да, передать, да, слово следующей Кинкари. Но я хотел бы два слова сказать, что когда я увидел Гурудева, Радхачаран, когда ты рассказывал, помнишь, в больнице приехал Гурудев, и ты рассказываешь, я, знаешь, за твоей спиной стоял, и ты говоришь, и он прошел мимо, а я бы вот кинулся ему на шею, кинулся, я уже повис на шее. И когда вот я был в Мунгирмандире, знаете, я не знаю, это вот это же произвольно, это эмоции, чувства. Я ему просто рубашку, да, насквозь промочил слезами. Я не знаю, что со мной происходило, где я был. Я ли это был? Ну да, и я такого родного человека еще не видел, не встречал. Я, да, я знаю, что это Гурудев моя любимая. И все сестры, да, весь Мунгирмандир, это мои ближайшие сестры, с кем мы будем служить у Радхи Севи, да, встречать ее, Раду и Говинду, Раду Мохана.
организовывать их встречи. Спасибо вам, родные, рады. I want to share how I met Gurudev in Munger Mandir. That I'm like emotional person, and when emotions are flowing, that I couldn't resist. So if I saw Gurudev passing by, I would rush to him and hug him myself. And when I was in Munger Mandir, I soaked with my tears his short, Gurudev's short. And I don't know what had happened with me that time. What was it? And was it me or was it something within me, like inside of me? But I know for sure that it is my dear Gurudev. And so I have so much gratitude to him. And to be amongst all of you. Ради, дорогой Радхевин. У меня вопрос к Мунгер Мандиру. Сколько у нас еще времени есть? Или оно совсем уже вышло, чтобы вас не задерживать? У нас Дамодарджи только что закончилась арати, вот сейчас джай-дава не произносит. Сейчас будет джай-джай, шри-радхи три раза. И я уже ухожу на просад, раздавать просад. Ну, давайте, да. Давайте тоже вместе прокричим. Это наше общее. Джай-джай, Шри-радхе. Джай-джай, Шри-радхе. Джай-джай, Шри-радхе. Дорогие преданные, мы только-только прикоснулись сегодня, только-только прикоснулись к этой теме. И я предлагаю продолжить ее, потому что Радха Говинда подошел к следующей теме сегодняшнего стиха. Это как изумление останавливает движение, как оно является препятствием, как изумление становится препятствием. И это мы должны в своей жизни почувствовать, найти в своей жизни эти примеры, как наше изумление препятствует, и в чем мы нуждаемся в этот момент, когда встречаемся с этим препятствием в виде изумления. В чем мы нуждаемся? В ком мы нуждаемся? We also, today we have touched a little this topic about astonishment, but Radha Govinda, he continued, and he touched another topic, how astonishment can be obstacle to act. And the next topic will be how astonishment in our life is an obstacle and make us unable to act. Поэтому я прошу всех тех, кто сегодня слушал, но еще не говорил, в следующий раз высказаться и по поводу изумления в своей жизни или в лилах, или в отношении с бхактами. И если мы сможем, мы двинемся дальше, мы прикоснемся к этому, к тому, как изумление останавливает нас. And please, devotees who didn't share today, please feel free share the next Zoom and on the topic how astonishment is in your life. And how astonishment can stop you from doing something? В каком мы нуждаемся в служении? And what service do we need in the moment when we are deprived of doing something because of astonishment? Что мы желаем услышать в этот момент, когда мы остановлены? What we want to hear when we are unable to act because of astonishment? What service do we need? И за что мы бесконечно благодарны становимся, когда наше изумление, которое остановило наше движение, находит свое развитие и движение? And for what we can be gratitude when someone helps us to go out from this deprived state when we cannot act. Mm.
Вот я бы пригласил всех сюда в дальнейшее обсуждение этой темы. Как? Дамодар, а можно будет, да, преданным потом, ну, в следующий раз, да, как бы вот, я вижу тут Ананта, вот, Говинда Махи, Манджари Пха, вот, с Японии, Према Матхурика, Ананда Маюшка, чтобы они тоже, да, ну, поддержи меня. Конечно. Да, конечно. Есть что сказать. Я же об этом сказал, я сразу сказал, да. Я же сразу сказал об этом. То есть это же не монолог, как раз... Мы идем в диалог. Я хочу услышать. Всех хочу услышать. Те, кто еще не высказались по поводу изумления первой темы этого сегодняшнего стиха, как изумление в жизни становится двигателем, событийным двигателем, как оно переносит наше сознание в иную реальность. Вот сюда мы движемся. Кто не высказался, конечно, я жду всех. I'm inviting every bhaktas who did not share today, like Madhavi, Nagadamana Prabhu, Gaurapriya, Radha Kripa, Brajesh, Prema Madhuri, Ananta. Please feel free to... Gaurapriya, вот я вижу. Yes, Gaurapriya здесь, да. Говинда, не сюда, она будет переводить, там ее сердце услышим. Да, Говинда Мохини тоже. Рады, спасибо, родные, спасибо вам.